Ну, рано или поздно к этому все придется, конечно. И э, я должен сказать, что вот я, когда начинал, когда я сказал, что когда шел украинский Майдан, это правда, это миллионы людей в России смотрели, следили, переживали, учились. Многие приехали в Киев, многие участвовали в Майдане. Они не всегда там показывались средствам массовой информации по понятным причинам, но на самом деле поддержка Майдана среди российского общества невероятно высокая. Мы очень признательны в России за то, что сделали украинцы. Мы невероятно горды за то, что у вас получилась, по крайней мере, первая часть. Мы очень надеемся на то, что у вас получится следующая часть и как вы и мы учимся у поляков и больше, что им удалось сделать. Мы сейчас учимся и у поляков и у вас, вот. И в этой ситуации, как сказал один мой хороший друг Андрей Пиненковский, он сказал, говорит, Украина показала, что она настоящая старшая сестра, опыт, у которой мы учимся.